Люби, доброго дня! Осень ⁇ это время собирания урожая и грибов. И мы прекрасно знаем о том, что в Украине это очень популярно, и вы это очень любите. Но даже на это в Германии есть свои правила. Давайте посмотрим сегодня, разберемся, что делать и как это делать, для того, чтобы не получить штраф. Поехали! Самое первое и важное правило в Германии звучит. Орнукс не спит. Это значит, что сотрудники этого ведомства могут встретить вас в том числе и в лесу и поинтересуются, например, тем, а сколько килограммов грибов вы собрали на человека. Суточная норма сбора грибов на человека составляет 1-2 килограмма. Если вам повезло и вы нашли лисички и белые грибы, то норма сбора на одного человека не больше 1 килограмма. Второе очень важное правило ⁇ вы ни в коем случае не имеете права никаким образом продавать те грибы, которые вы собрали. Ни на рынке, ни онлайн, ни знакомым и друзьям. Очень важно, что сбор грибов запрещается в заповедниках и на частной территории. Вообще сам сбор грибов разрешен только в определенных местах в Берлине. Это такие места как... Тегельфорст, он Пожалуйста, будьте аккуратны при сборе грибов. Помните всегда о том, что есть огромное количество ядовитых грибов и собирайте только те, в которых вы уверены на все 100%. Оставляйте нам! название ваших любимых грибов в комментариях, отправляйте это видео друзьям и знакомым, которым оно может пригодиться, и, как всегда, пометайте, все будет доброе.